Ребят, короче, еду по кочкам и слышен стук. Сейчас по асфальту я еду, вроде все нормально. Но видите, чуть малейшая кочка стучит. Сначала думал, что что-то в багажнике. В багажнике все перетряхнул. И сейчас мне кажется, что открутилась задняя левая стойка. Ну, короче, ребят, то, что я и думал, открутилась стойка. Вот если, видите, пошатать ее, вот она гуляет. Вот там, короче, она открутилась. Сейчас, соответственно, скидываю защиту. Открутилась, но почему? Потому что я затягиваю без специального ключа. Ну, короче, покажу потом. Так, ребят, вот я все разобрал. В принципе, снять стойку сложностей никаких нет. Если не знаете, сейчас видео появилось здесь сверху, можете перейти посмотреть. А вот причина нашего стука. То есть, видите, вот эта вот гайка верхняя открутилась. И вот это вот так вот болталось. Чтобы нормально зажать, нужен специальный ключ. У меня его нет. Либо сейчас буду использовать, сейчас покажу, как буду закручивать. Желательно использовать фиксатор резьбы, сюда намазать. Но у меня тоже сейчас его нет, но нужно экстренно было это все дело делать, чтобы шток этот не вылетел вот из этой опоры и не пробил мне потом кузов. Короче, ребят, я закрутил. В общем, все, теперь ничего не болтается. Расклинивал, взял ключ на 15. Вот на гайка, так. Сам шток амортизатора, вот этот верхний, это ключик на 6, вот видите. И, соответственно, ну, кое-как расклинил эти гайки между собой. Ну, шток и гайку. Кое-как поджал, но по-хорошему, говорю, нужен специальный ключ для того, чтобы зажать. А так все, в принципе, закидываю эту всю бормотуху обратно. Вот такое короткое включение. Все, давайте, пока. Вот видео про замену прокладок теплообменника, болезнь Т300, замена задних стоек, стук в передней подвеске и полноразмерные задние подкрылки.